Замена передних тяжек стабилизатора. Поднимаем машину, снимаем колесо. Для того, чтобы поменять тяжки стабилизатора, в первую очередь используем голову на 21. Воротком ее срываем сначала. В смысле так. Сорвали, потом вставили торекс 40 для фиксации штока и докручиваем. Продеваем и докручиваем эту гайку уже ключиком. После того, как открутили эту гайку, чтобы для удобства, сняли, опустили тягу стабилизатора. И вот видите, эта гайка, там, она на 19 уже к ней намного легче подобраться и то же самое уже здесь уже голова 19. Поставили, сорвали, поставили торекс, тот же самый 40 и докрутили ее. Вот так. Ставим новое и закручиваем. Нижнюю гайку открутить не получилось. Я ее срезал. А срезал, видите, здесь тоже еще есть. Срезал вот, вот таким образом. Подставил чтобы не попортить тягу стабилизатора, ориентировался на бортик этот гайки. потому что там нет резьбы. Вверх. Приподнял, срезал и все. Теперь ставим новую. Так, это номер передних тяжек стабилизатора. Это если кому надо. И имейте в виду, что левая, правая, есть разница. Так что смотрите, не купите две левые или две правые. Смазываем графиткой резьбовые соединения. Обязательно расшевеливаем шарнир, для того, чтобы смазка распределилась. Потому что если не расшевелите, то быстрее выйдет из строя. Все ставим. Как видите, вот под шестигранник. Смазываем графиткой и зажимаем. Ну, тяжки поменял зажимать ее тяжки без разницы поднята машина или опущена никак сайлентблоки так что вот так ставим колеса и все спасибо за просмотр лайки подписывайтесь кому помогло все всем пока